Молодості магії це свято Івана Купала. І саме в цей час рослини набирають чарівних, лікувальних та цілющих властивостей. Лише в купальську ніч на папороті серед ночі розцвітала чарівна вогняна квітка щастя, кочедижник. Хто її зірве, той усе на світі знатиме. Ну, а от з цих самих квіток можна було робити вінки. Окрасою слов'янських жінок здавна вважався вінок. І він існував ще у стародавній Греції, де їм нагороджували героїв, переможців, змагань, воїнів. Вінки також вішали біля входу, щоб захистити себе від недобрих помисів людей, нечистої сили, щоб посилити захисну силу. Вінка дівчата вплітали поміж квіти часник, полинь та любисток. Ну от такі квіти краще обрати для магічного вінка та як його плести, розкажуть і покажуть наші наступні ранкові гості. Зустрічаємо їх! Вітайте наших гостей. До нас завітала Галина Віталівна Палічева, методист Херсонського центру позашкільної освіти разом зі своєю онучкою. Доброго ранку. Доброго. Галина Віталівна, сьогодні дійсно якийсь такий містичний день. Ми можемо навіть це відчувати з самого ранку. Той, хто ворожив всю ніч, теж розуміє це. Ну, на жаль, не змогли ми прийти у вінках, але сьогодні ви нам розкажете, як правильно сплести, Правильно не лише технічно, але й для того, щоб. он мав певні ну Да, так как мы уже продолжаем цикл таких вот праздников, связанных с растениями, с травами, то действительно Ивана Купала в ночь 6 на 7 в день солнцеворотов, как называли немножко с календаром, он сдвинулся с 21 июня. Ну, это считалось, провожали солнце весны и встречали солнце лета. И, конечно, встречались на этот праздник три стихии. Можно, стихия огня, мужская сила, воды женской и травы, которая все это объединяет. Вот такое, трава забирает солнечную энергию. Ну, в общем, вот такая вот, мы еще как биологи, как методист, скажу, космической роли растений. Всегда действительно вот в своей профессиональной деятельности, вот как-то ближе всегда мне к травам. И вот сейчас, конечно, люблю праздник Троицы собираю травы, всегда собираю, как-то эта традиция уже стала. Ну, на Ивана купала особая магическая роль, и другие уже травы появляются. Кроме тех, что мы традиционно собирали мяту, мелису, ромашку, здесь еще появляются такие травы магические, которые защищают дом, защищают человека. Вот интересно, плакун трава, она у нас очень распространенная в плавнях. Ее еще называют вот такой деревенник и, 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 и и вылисный, но это как ботаническое название а так всегда плакон трава из нее делали обереги делали кресты и конечно вплетали в венок у нас сегодня вот представлена здесь вот эта вазочка представлена с полевыми травами и которые имеют магическую силу это полынь защищает отгоняет злых духов это вот интересная кирлич трава кир кирлич или ведьмина -зили. вот так попалась нам эта травка <клес> интересно что на, как раз в ночь на Ивана Купала собирались на Лысой горе в Киеве. Ведьмы со всей Украины брали только там, это по, по поверью, там это тюрич трава, не дотирались и летали, как в мастере Маргарита, Маргарита летала, вот такая интересная трава. что девчата у селах корень э, терличу ховали себе за и казали терлич, терлич, хлопця поклич. <ривавили»>. Вот так, да, да, это да. вот именно женская трава, еще называют горячавка, такое ботаническое название. Ну, а вот Ксюша начинает плести. Это берем самую большую веточку и взяли мы вот это вот вот эти ветки, вот эти травы полевые мы нарвали на нашем таврическом микрорайоне, на поляне нашего таврического микрорайона, да. И вот с них мы сейчас и будем плести веночек. Каждый что вообще такое символ венок? Это оберег. И плетется он на Ивана купала как для гадания, для оберега на весь год дома. Какие туда входят травы? Они как травы и символы. Мы можем просто сплести венок импровизированный, используя огородние травы и полевые, а можно венок оберег. Мак? Сейчас, кстати, у нас он немножко отцвел, а в более таких <coughs> в северных областях еще цветет символ, э, символ быстро угасающей девичьей красы, отгоняет ведьм. И вот эту ночь, когда девушки плели венки, это день э, солнцестояния, когда уже пер... ночь начинает быть более длинная, и нечистая сила радуется, что уже будет их, их как бы мир будет более, э, ну, более длительным. И поэтому вот э, поверьм как раз делали обереги плели венки и э, как бы отгоняли этих злых духов говорили о том что не надо мы их не ждем и э, с этих трав вот э, с этих трав магических еще как раз вот маг защищал от ведьм а тысячелистник это вот как может быть сейчас современный такой символ свободы духа вот такое что украинки не они свободолюбивые, а бессмертник это бессмертник лиловый он означает долгую жизнь, здоровье, самоназва, да, даже говорит, самоназва бессмертник. Мы еще знаем бессмертник песчаный, лицмин песчаный, желтенькие такие маленькие цветочки, они растут в основном у нас как раз в лесах песчаных. Василек, тут у нас нет, но если мы все знают Василек, это, бы означ... это цветок, символ веры, символ скромности, доброты. А у нас здесь есть ромашка, вот нам удалось найти ромашку. Как ни странно, для нас это самый распространенный в, Херсон, в Херсонской области цветок, но сейчас уже немножко жара была сильно. Вот ромашка, а здесь мы вплели еще ромашку садовую. Это символ невинности, жен, такой девичьей чистоты и красоты, скромности. Если так вот, каждый цветок имеет свое, свое значение, символы. И в каждом районе у славян, он имеет, каждый цветок имеет какие-то свои особые значения. Еще для того, чтобы это оберег, и у девушек были большие длинные девичьи, девичьи косы. Для того, чтобы уберечь от нечистой силы, еще ленточки вплетали. И вот красные ленточки вплетали девушкам, которые уже на выдании. Да? Ну, вот вы сегодня в красном, и вам можно в пинок плести красную ленту. Скоро замуж выйдете. Девушки, барышни, которые были уже <coughs> готовы к замужеству, но еще парней не, не имели, вплетали в зеленые ленты, покрывали косы. Девочки-сироты э, э, привязывали голубые ленточки. А молоденькие, вот такие маленькие девочки, привязывали беленькие ленточки. Вот это вот такая градация была. И парни видели, вот как вот зеленые ленточки, значит, Кто у них есть еще чип, надежда. Да. Вот такие. И еще, конечно, венок это девичий венок. У всех славянских народов не только в Украине есть такой обычай носить венки, носили только исключительно девушки, незамужние женщины. И даже был в Чехии в 1977 году был бунт против того, что их княгиня Дубравушка, будучи в летах, одела веночек. Поэтому вот мы сегодня и Ксюша попросили, чтобы она нам продемонстрировала веночек, а уже женщины надевали платки тоже там со своими обрядами и оберегами. Ну Але і Але вже загальних масових да. гуляннях не брали. Так, да, ну, е вони от це іменно праздник для молодих. Це тоді, коли вони знайомляться, це можливість пообщаться. Ну і в чому ж ж от весь ефект этого праздника, ви нашли трави, ми знаємо, от починали от все ж плести вінок. Так, да. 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 Розкажи, до речі, от саму технологію, можливо, хтось вперше буде плести його сьогодні? Що для цього нам треба. Що іти? Ну, то перше квіти. Так, що далі робимо з ними? Обираємо. Обираємо найдовшу, так? Да, беремо наб... дві. Сама. Да, берём дві довгі і починаємо обмотувати вокруг вот Ксіня, е-е, якщо ми возьмём вот так такий самий. Вот у нас тысячелистник, это у нас садовый тысячелистник. Берём дві. Отак от обмотуваємо. Так, обмотуваємо, вот. І вот следующую, якщо ми возьмём Бессмертник, такой, чем все больше, венки. чем пушистее мы берем, тем симпатичнее будет веночек и, и обматываем. Еще обязательно в, в этом купальском венке большое внимание уделялось того, чтобы было больше зелени. Вот тысячелестник, тысячелисточка, Вот мы такой вот зелень сделаем, вот так вот будем очень просто плести еще завязывать что-то да и можно правильно Ксюша говорит вот эти вот мы выбираем вот мы это отложим отложим чтобы Немножко, последний он да он мягкий эластичный и мы этот веночек У -у -у. можем завязать завязывали травами ну и еще конечно э как гадали новинки вот если мы так продолжаем будем э вино плести еще обязательно такое как бы есть такие правила, что 12 трав надо быть, должно быть в венке, где-то 4, не больше 4 цветов в венке. Вот если мы, у нас тут вот будет розовый, лиловый, желтый, белый, и мы можем добавить вот э, сакирики. Вот мы еще не возвратились к этому. Можем добавить можем сакириков. Взять, да, можешь взять сакирики, вплетите, Это очень э, дельфиниум. Но название украинское сакирики, потому что цветочек похож на такой, как на такую, как на топорик или сакирку mm -hmm. на, на, укра, на украинской моде. Ну, конечно, здесь вот у нас еще интересно, э, о чем мы, без веночек, Конечно, невозможен без барвинка. Вот мы еще цветущего барвинка у нас еще нет. У нас такие вот листья барвинка, да, они, да, листья мать будет да, просить, они да. тоже обязательно в украинском купальском венке должны присутствовать барвинок. Не только в купальском венке. Барвинок – это любовь. Uh -huh. это, это любовь, это то, что символ любви, крепости любви. И ну каждая девушка призывает к себе вот такую, то, чтобы ее любили, лелеяли, и вот… Как раз это символ любви, барвинок. И еще такое может вам встретиться такое понятие, как ки э киевские венки. Что такое киевский веночек? Это, э монашки плели, плели венки с, восковых цветов, с бумажных цветов, свадебные, и продавали на киевских базарах. И вот это было у таких, девушки себе на свадьбу покупали эти венки, обязательно, даже если в сухие эти венки, вплетали барвиночек. Вот для, для любви на долгие годы, а лучше всего на всю жизнь. Так что вот интересно еще, конечно... Про сакирика, Да, ну, сакирики, вот интересно, они лекарственные растения, и у нас их как раз для Херсонской области и для нашего, для, наших, для наших даже урбанистической флоры, мы будем говорить, это растения, которые живут в черте города, они вот выжили, очень красиво смотрятся, нежные. И вот символ нежности, такой ранимости девичьего сердца. Вот такие сакирики. Вот, вот таких возьмем, Ксюша, в плите, да? Вот так плетаем. Да, еще, конечно, вплетаю мяту. Вино, если вы сидели, ну, нельзя экран через телевизор передать, запах цветов, вот это тоже окутывает таким ароматом цветов. Ну и как еще можно погадать не с помощью венка, но вот уже женщинам не бросать вино, а как погадать. Для этого вот есть тоже некоторые растения магические, такие вот интересненькие. Может, да, будет интересно. Вот это наш любимый подорожник обыкновенный. Если берете три листочка, на, на купаль, перед купальской ночью ложась спать, ложите под подушку три листочка под и приговаривайте. Э, Трипутник-попутник, растешь на дороге, видишь малого и большого покажи меня суженого ряженого и ночью хорошо спите крепко и увидите своего суженного ряженого вот такое интересное, такое интересное гадание еще интересное гадание на купальскую ночь но ну, сейчас все хотят же быть богатыми но ну, конечно понимаешь что работать надо и хорошо зарабатывать но каждому хочется знать какой Сис же будет, да, какой же будет финансовый год для этого просто выйдите в поле соберите небольшой букетик цветов положите дома просушите Если если ваши цветы хорошо засохнут, вот. не будет плесени, не будут они не почернеют, перетрите их хорошо в порошок и положите в кошелек, он будет как магнит притягивать ваш кошелечек деньги. Вот такое еще есть поверие и гадание. Нужно Да, тоже лапуш, красивые листья длинные одуванчики, не одуванчики, одуванчики, если позднее бывает уже вплетают венок, но листья подорожника с длинными черешками тоже вплетают венок, он придает более такое объемности венка. Ну конечно нельзя не рассказать о вот таких простых, но оказывается тоже магических mm -hmm. растениях, да, это лист лопуха. Вот казалось бы, ну мы знаем, да, лопух может быть вот в каждом а, растении, да, по его виду, по его, если мы посмотрим, как он растет, как, какой его жизненный цикл, как он выглядит, можно определить, что он. Что он дает для человека? Вот лопухи большие, такие красивые листы, огромные вырастают листы лопуха от корня. Поэтому корень дает такие большие. Когда мы используем корень для э, укрепления волос, то понятно, что вот отсюда угу. от корня и такой большой рост волос. А лопух еще очень хороший оберег. И девушки перед купальской ночью вообще было вот для того, чтобы нечистая сила не попала в это время разгулявшаяся нечистая сила не попала в дом. Девушки под стрехайфхат в, в, в хатах вставляли лопухи, женщины, взрослые женщины замужние разлаживали в бамбарах оси, осины, веточки осины. Еще очень, э, очень магически в, э, в Купальскую ночь это чертополох, татарник, трава колюка. Она колючая, но ну, мы уже тут э, все его представляют, uh -huh. это будя, который растет. И почему чертополох? Не будете чертить, не надо его, э, как, ну там и не сильно его побудешь, потому что они колючие. Хотя есть такое интересное поверье, ну... Если, во-первых, если женщина в положении будет есть зеленая, маленькие зеленые листочки, отваривают в соленой воде наши украинцы и употребляли в пищу. Вот если нам будут употреблять в пищу этот молоденький листы чертополоха, у нее обязательно родится мальчик. Ну, такая интересная была примета. Ну и вот, конечно, кульминация праздника у Ивана Купала с растением связано, это, конечно, искать цветок папоротника. Yeah. Вот я держу в руках... Она да. да. не хочется, а почему ты Виталина, стоит, знает эту видимость. Видный папоротник. Ну вот представь себе, я держу в руках растение, которое росло 400 миллионов лет назад. Вот, вот можно себе представить, что были огромные леса, а сейчас вот пришел к нам такой небольшой, растет в, боли, в болотах, это папоротник короля. <laughs> И вот да, я вот не могу, как биолог, я не могу сказать, что это стебель это предстебель это еще не стебель ботаники называют это вая но интересное магическое растение к сожалению размножается спорами никогда не цветет И была такая есть такая украинская песенка где русалочка задает вопросы маленькой девочке, что растет без корня камень что цветет без света вот это папоротник цветет без света поэтому как бы вы ни искали какие ну как Никогда вы не увидите этого цвета. Может, что-то в папоротнике рядом какой-то цветок зацветет. Ну и, конечно, купальские праздники не обходились без песен, без таких вот... Псюша, нам расскажешь какую-то песенку про... Не споешь, а просто расскажешь, потому что без музыкального сопровождения стишок про Купала. Пожалуйста. Ой, Ой на Івана, ой та накупала, котилася зорі з неба та у воду впала, а дівчина за водою пустила виночок, заплуталась ясна зірка на зелений барвиночок. Дівчини чарівниця на долю гадала, Як у ясну зірку, так і заспівала. Ну, вот, есть Спасибо. еще, да, такие, есть еще, есть еще такие, такой цветок, его еще называют, у нас одолень трава, вот раньше, как через эти вот травники, называли одолень трава, для нас это обыкновенная водяная кубышка или лилия, ее еще называли русалочный цветком, вот она тоже как оберег, ее подорожники с собой брали, корень, и интересная особенность этого цветка тоже, почему русалочка, когда солнышко выходит, цветок поднимается с воды, когда солнышко заходит, как русалочка в воду уходит. Ну вот тоже на купальский, э, э, на купальскую веночек вплетали и эту, этот цветок. Дорогие, Ксюша уже закинчила, так? Пластин. Да, ну, ну, ну давайте покажем, так потому что ну, Нажать. Вот, да, ну, время, мы бы долго говорили. Ну, конечно, мы а к в веночек. Нет, тут э, э, ребенок тренировался. Мы сейчас вот тут покажем. Э, мы сегодня утречком плели. Вот этот веночек с наших таблических, И мы, знаете, в это, вам, это мы вам оставим веночек. Мы вам плетем вот еще такой обережечек. Часные. Это час... обязательно. Ну, без этого оберега это просто невозможно. И этот оберег, и как раз наши наши бессмертники, вот здесь тысячелистник и О, э, сейчас желтый цветочек Сша плетет и мы завяжем У нас времени очень мало. еще конечно мы вам плетем еще вот такой петр э, тоже часто встречается часто дети даже не знают и люди проходят мимо а это Петров Батих а -а -а. тоже очень интересное лекарственное растение тоже магическое растение э, называется цикурий мы вам вот такой цикория, мы вам можем просто завязать уже этот цветочек. Здесь останется цвет, а здесь вот мы свяжем такой небольшой, у нас получится цветок. Завяжем его, как Ксюша говорила, листиками. Взагалі про э, копальські трави, про магію трав можна много говорити. Очень багато є примір папір з травами. Звісно, ну, ми не лише на купала з вами говоримо про цілющі властивості трав, але гріх було не торкнутися цієї теми. Це магічне свято, дійсно, свято молодості та краси. Ну що ж, мій віночок вже готовий. Так, Будемо привіряти. И еще вообще в украинских традициях венки не должны быть особо большие. Не знаю, вам прическу не очень поменял. Это такие, вам сплели такой нежный бело-розовый веночек. Вот такой вот. Mm, От ви як двошки, ви всі маєте право сидіти до світлового бабусі не можна, бабуся може поддержать, і ми отдадим сегодня дітям. Спасибо за Пасибі. те, що теж старалася сьогодні брала участь в нашій програмі. Вам, Галина Віталівна, теж величезне дякуємо. За те, що весь цей телевізійний сезон були разом із нами. Творча група вирушає відпустку вже наступного тижня. Тому, на жаль, з вами вже не зустрінемося. Але як ті щойно вийде програма, знову прямі ефіри, чекаємо на зустрічі з вами, тому що вони завжди насичені, цікаві та актуальні. Пасиві! Хорошого Спасибо. вам настрою! Ну а далі програму ранок на скіфі продовжує випуск ранкових новин.